何だそれ。

вы видели, что случилось в Одессе. Мы требуем, чтобы наказали винных в Одессе, правоохранителей, которые правопохранители, да, которые ничего с этим не делали в Одессе. Они должны понести за это криминальную ответственность, назначить на должностях главнокомандующих. Должны быть только профессионалы на этих должностях, а не люди, по квотам от партий разных, которые являются полностью непрофессионалами, ничего не знают, как надо делать. Вот. Мы хотим на это сегодня обратить внимание, потому что страна наша находится под угрозой, как никогда в мире. А также мы сделали два больших баннера, на котором показали, на которых показали, вы можете посмотреть на них, на котором показали численное превосходство армии Украины над армией России. Это превосходство в 150 раз. И мы хотим задать чуть Турчинову вопрос. Вот за факт, Турчина, что происходит? 150 раз преимущество наших войск, а ты ничего не можешь сделать. Или ты главный командующий или ты главное сливающий нашей страны, что происходит, если ты не в состоянии разрулить ситуацию, пожалуйста, освободи свое кресло и дай пусть профессионалы разрулить эту ситуацию в Украине.